Іро, тобі привіт, добре що до нас сьогодні прийшла. Ну, Іра, це дівчина, яка в темі усіх сучасних технологій. От і сьогодні нам розповісти про те, як вести блоги і взагалі навіщо вони потрібні. От, скажи сьогодні інформації дуже багато способів привернути до себе увагу так само безліч, як це зробити за допомогою блогу. Конечно, вы мне немножко постили в курсе всех событий. Ну да, собственно говоря, сегодня YouTube — это такая благодар благода... благород... благодатная, ну, такая приятная, благодатная так, да, да? платформа для продвижения как личности, так и каких-то товаров. И действительно, сегодня очень много информации, очень много блогеров, и пробиться достаточно сложно. Чтобы это сделать, собственно говоря, нужно придумать интересный формат, то есть должна быть какая-то идея, которая действительно будет э, нова для Ютуба, потому что сегодня очень модно брать заграничные форматы и снимать на, на такую же тематику наши блоги, собственно говоря, русские и украинские. Вот. А потом очень важным моментом является э, сама съемка и монтаж. Да, конечно, можно снимать э, какие-то куски своего ролика на телефон, но хорошая картинка это, конечно, залог э, успеха продвижения твоего канала. И, конечно, нужно быть очень, как бы... Как харизматичным. Да, харизматичным. Что-то должно гореть в человеке, что-то должно цеплять. Фактично, это це передбачити неможливо, правильно? Насколько твой блог будет популярным, насколько он людей зачепить? Да, конечно, в принципе, да, вы, а, правы, вы правы. А вот что э, наибольше користуется сейчас популярностью серед, э, с блогев за Сейчас очень популярны видеообзоры на игры. Я, если честно, не понимаю эту тему, потому что э, я человек такой, который там, допустим, любит просто поиграть, но смотреть на людей, которые комментируют игры, такое для меня не очень. Но сейчас это безумно популярная тема. И вот в видео в топе это как раз видеообзоры. А от якщо такі, скажімо, не без особливої цільової аудиторії, ну тобто, якщо ігри, це обов'язково для тих, хто грає, бодай в цю гру, щоб зрозуміти цей огляд. А якщо от такі якісь загальні теми брати, якщо не треба бути там, я не знаю, десь вузько вузько в чимось займатися. Но это тоже смотря на аудиторию, на которую рассчитано это видео. Например, если брать там молодежь, подростков, сейчас, конечно, на Ютубе этих зрителей там 12-17 лет больше всего. И многие рекламодатели только и рассчитывают на, собственно говоря, на детей. Им что интересно? Им интересны какие-то там сумасшедшие вещи, там, например, эксперименты с колой и ну, тому подобные какие-то там штуки прикольные, да? Интересно сейчас, почти у каждых блогеров есть видео на определенную тематику, называется теги. Mm -hmm. То есть там по типу, например, что в моей сумке, что я слушаю. Ну и люди привыкли уже к таким форматам, и они достаточно любят такую тему. Mm -hmm. Ира, в Украине есть качественные блоги, действительно? Вот, правда, те, которые отвечают, те, которые привертают внимание, и которые действительно имеют популярность. Я не могу сказать, если вы имеете в виду именно там люди, которые разговаривают на украинском языке, ведут какие-то темы про Украину. С Украины, из Украины. Люди из Украины, которые в Украине разговаривают. Да, есть один мальчик, феномен, на самом деле, Иван Гай. Uh -huh. Он из Днепропетровска, там из какого-то богом забитого села, но об этом почти никто не знает, потому что сейчас этот парень э, настолько прославился, я могу даже сказать, среди стран СНГ, то есть в России он блогер номер один. Uh -huh. А что он такого заработал? На как самом чинов? деле это, это действительно феномен. Ему э, сейчас, э, по-моему, 20 лет, но он выглядит ну на 15 и просто девочки, ну я уверена, просто что как... девочки ой, с, ой, с ума сходят. Секрет. Да, девочки по нему с ума сходят, там постоянно у него миллион просмотров, миллионы подписчиков, миллионы комментариев. У него, конечно, очень хорошая картинка, качественно видно, что монтаж на высшем уровне. Іро, ти говориш, що, про те, що часто є практика переймати закордонний досвід, просто те ж саме адаптувати до українських реалій. Ну чи це діє насправді? Чи можливо той формат, який популярний за кордоном в, в Україні це, та, зробити таким самим популярним? Ні, в принципі, це хороша тема брати вже достатньо розкручені блоги і старатися зробити щось подобне. Це завжди буде ну, тільки в плюс. Просто не нужно все переименовать ну, на себя, на, на свой, на свой блог. Но это like какой-то да, да, какой-то процент уже популярности вам обеспечен. То есть, если за границей это пошло, это развивается, то есть большая вероятность, что у нас тоже это зайдет. Ну, mm -hmm. точно так же, как может быть, знаете, там блок плюс 100-500. Mm -hmm. Это, соответственно, он перенял заграничный формат и. Зайшло, зайшло. Слухай, ну ти сама ведеш декілька блогів, правильно, на різну тематику. Як от поєднати різні, різні такі ключі для того, аби, орієнтуючись на різну аду, аудиторію з різними темами, так само втримати той блог? Насправді, так. Да, у мене достаточно такі противоположні блоги. Є два блоги. На более серьезную тематику: один на политическую, другой, конечно, такой развлекательно-политический бизнес-блог, можно так сказать, а третий это полностью чисто развлекательный. Конечно, для каждого из блогов существует своя аудитория целевая, да, под которую мы работаем. И на самом деле, в принципе, особых сложностей нет это все совмещать. Угу. Главное... Просто нужно знать так нюансы, да, да, нюансы или темы. целевой аудитории, что она хочет, как преподнести, и все, все будет окей. Скажи, навіщо люди, которые хотят иметь блог, шукают себе специально людей, которые будут вместо них вести их блог? Вот такой небо парадокс, но ну, в чем ну, фишка? Так. Ну, фишка на самом деле простая, да, люди э, зарабатывают деньги другим, да, а блог это может быть как для них хобби, самореализация и тому подобное. То есть на самом деле вести блог это достаточно сложно и если ты хочешь сам этим всем заниматься, то ты просто должен э, настолько погрязнуть в этом всем, не чтобы выйти. Да, нынче. да. То есть у тебя по идее не должно быть там параллельно какой-то еще работы там семьи и тому подобное. В принципе вот эти шкала блогеры вот они поднимаются в топ только благодаря тому, потому что они всегда находятся в этой теме. Все-таки взрослый человек, да, ну, как в наших Серьезный, случаях, бизнесмен, так? да, бизнесмен, он не будет сидеть и целый день э, клацать YouTube, смотреть и монтировать видео. Ир, ну, кроме того, что нужно приделять много часу, этому фактично весь свой час, что еще варто делать, если хочешь начать вести блог, как его поддерживать на плаву? На самом деле желательно, конечно, выкладывать видео каждый день. Каждый день грузить, причем приучать пользователей к тому, что он выходит в определенное время. Вот. Нужно общаться со своими подписчиками нужно любить своих подписчиков, да, даже э, простое э, привет, пока, подписывайтесь на мой канал, спасибо за подписку, это уже как-то располагает людей э, к тебе и действительно ну, идут результаты, люди подписываются, даже там не вкладывая рекламу, можно э, заработать себе живых настоящих подписчиков, там не ботов. Угу. А скажи, насколько сейчас популярны блоги, в частности, вот на YouTube насколько это развито в Украине? В Украине это достаточно уже э, развивается. Появляется, ну, я, я смотрю такую тенденцию, появляется очень много девочек, э, бьюти-блогеров. Uh -huh. э, вот, это да, тема достаточно популярная. Потом э, тоже. Ну, вот, то в это... реальный вплыв на украинцев в самый Ну, сейчас, возможно, да. Вот несколько лет назад было очень мало блогеров украинских. Тобто Absolutely. зараз це починає набирати обертів, yeah. і люди дійсно приєднуються до цих каналів, справді спостерігають за тими своїми ну, кумирами, голосно говорячи. Давай на конкретному прикладі. От є такий проект, про який ну, ну от поділись. Це інформація про цей проект, от саме <laughs> про цей блог на конкретному прикладі, щоб ми могли зрозуміти. Ну так, да, да, от я пані, про що ти говориш. От у нас, собственно говоря, є проект, називається же um, это придумал наш креативный директор вести в таком вести такой формат реалити шоу он приехал с Америки открыл у нас большой офис большой филиал собственно говоря и решил придумать какую-то такую штуку в стиле там сериалити реалити шоу но это в, То в принципе есть... для рекламы своей да это с какой-то стороны собственно говоря у него есть своя веб студия Собственно говоря, где ребята работают в этом офисе. И с одной стороны, да, это какая-то там реклама мельком. Вот и получается, он поспорил со своим знакомым Игорем, который раньше у нас тоже работал в офисе, что он будет жить в офисе до Нового года каждый день, не выходя из офиса. И за каждый день он будет получать по 1000 гривен. Так, просто, ну, фактически, ничего не делая, находясь постоянно в офисе, но при этом он действительно имеет блог, каждый день свое життя выслушивать, так? Да, да, вот у нас такой получился офисный Робинзон. Вроде как бы закрытый такой, но mm -hmm. с другой стороны открытый, потому что каждый день действительно он снимал какие-то ролики, монтировали это все. У нас появилась уже там даже фан-клуб. Ну, сужаю на то, что это новый формат, люди все одно подчипились, так? Да, на самом деле, как бы, в принципе мы не мониторили, если может быть там за границей подобные форматы, не знаю. Есть сериал американский "Офис". Ну что-то, что-то может быть где-то есть подниму, похожее, так? да, да. Вот, но вообще нам писали люди, ну подписчики наши, да, в комментариях оставляли такие штуки, как Типу, блін, у вас очень крутой формат, новий новий блог, що то нове для Ютубі для Ютуба продолжайте, там, снімається, пожалуйста. І тим більше для України, так такий трохи да, незвичний формат, да. і він власне привернув увагу. Ну от іро, наостанок, крім того, що це можливо буде скопійований просто закордонний досвід, або от щось незвичне й незвичайне. І ще особливість блогу, яка має бути для того, аби ну, зацікавити нам? А на самом деле, мне кажется, самое главное – это быть собой, оставаться собой, не копировать чужую манеру речи, чужие там движения, быть собой, быть открытым к пользователям. Ну власне, дякуємо тобі за те, що трошки нас просвітила. Ну а ми мусимо за браком ефірного часу переходити до наступної рубрики. Ну, і будемо дізнаватися про Юрія Тимошенко, про коміка, який можливо би став відомим блогером, якби в ті часи існували блоги.